какие здесь колеса. Здесь вот колесо длинное, так вот тоже стопные. И тут под нами есть еще вот это колесо. Большое крыло? Да, очень большое. Что еще здесь есть интересного? И какой-то механизм. Механизм? Да, Интересный? Показать? да. Вот как. Тут все поломано, это понятно. Ну, он старый уже. Что еще здесь есть интересного? Ну, тут то же самое, ведь. То же самое, видишь? А вот там, вот там крыльце, там уже немножечко по-другому, видишь? Да. Видишь, а это похоже на какую-то ракету, мам. Угу. Так, что ты еще будешь тут показывать в парке? Нет. Все? Всем показал? Или... Всем спасибо за просмотр и всем пока-пока. Ник 25 будешь.